Hallo zusammen. Сегодняшняя наша тема – продолжить учить немецкие глаголы. Поехали! Первый из них – это verschwinden. Verschwinden. Verschwinden означает что-то терять. Verschwinden. Verschwinden. Терять. Ich mag nicht etwas verschwinden. Мне не нравится что-то терять. Verschwinden. Sterben. Sterben. Умирать. Штербен, штербен, гешторбен, что-то уже умерло. Штербен, гешторбен. Братен, братен, братен это жарить. Представьте, что все ваши братья дружно что-то жарят. Картошку, например. Братен, братен, жарить. Братен, братен. Шлаген, шлаген. Шлаген, к сожалению, это бить. Шлаген, шлаген. Представьте, что к вам залез сосед, и вы испугались, увидели его, и начали бить его шлангой. Шланген, шлаген. Только букву «н» забываем. Шлаген, шлаген, шлаген. Шлаген, бить. Лассен, лассен. Позволять, оставлять. Два значения, знаю, безумное слово. Лучше запомнить первое. Это оставлять. Lassen. Lassen. Sterben. Умирать. Verschwinden. Терять. Lassen. Оставлять. Шлаген – бить. Братен – жарить. Братен. Шлаген. Штербен. Лассен. Verschwinden. Braten. Жарить. Lassen. Оставлять. Verschwinden. Терять. Sterben. Умирать. Шлаген. Бить. Оставлять. Lassen. Жарить. Братен. Бить. Шлаген. Умирать. Штербен. Терять. Verschwinden. Отличная работа, вы большие молодцы.